Всем уруру! Это проект Кисимяка, и здесь девочки рассказывают о кинокомиксах. В прошлом выпуске я рассказала про новый трейлер «Мстителей». Игру, правда, но все равно интересно. Обсудила потенциальное закрытие киновселенной DC, а также рассказала вам про сериал «Локи». Как насчет посмотреть, если пропустили? А мы начинаем с новой порции новостей из мира гик-индустрии. Это кинослухи. Эмма Томпсон, актриса с потрясающей репутацией и талантом, рассказала, что хотела в «Звездные войны», но ее немного послали. Не взяли, сказали, что мест нет, не подходит им Эмма Томпсон. Надеемся, что новые лидеры франшизы изменят свое мнение, и она очень даже космическая, эта актриса, надо ее брать. «Человек-паук вдали от дома». Аналитики предсказывают картине отличный старт – $150 миллионов в премьерные выходные. В США фильм готов заработать особенно много, так как он выходит в праздники, длинные праздники в честь Дня независимости Америки, и все не будут работать и пойдут в кино. Хорошо им. Кстати, по «Пауку» уже 14 ТВ-спотов, и вышел, собственно, новый, в котором Питер рассказывает свой план на поездку в Европу. Кажется, у него не получится его выполнить, ну да ладно. Нед Лидс и вовсе говорит, что не нужен ему никакой план, и признаться в любви МJ – это лишнее, потому что тогда он перестанет быть холостяком, а холостяки из США в Европе супер популярны. А вот космическая часть киновселенной Марвел висит на волоске. Нет совершенно никаких новостей или планов у студии, по крайней мере по слухам, на развитие космоса после третьих Стражей Галактики. Марвел хотят вернуть нас на Землю, но не совсем понятно, как это сочетается с теми же Вечными, например, или из-за того, что они в прошлом, то развитие как бы не дают. Ну а пока космическая часть киновселенной Марвел нам не светит, предлагаю покорить галактику в Star Conflict. Это самый крутой космический экшен интернета. Отправляйся исследовать далекие уголки вселенной, выполняй поручения мегакорпораций, проходи захватывающий сюжет, участвуй в глобальных войнах. Недавно в Star Conflict появилась миссия с уничтожением исполинского монстра на отдельной планете. Выбери любой корабль из сотен машин разных классов, используй уникальные внеземные технологии и прокачивая экипаж. В режиме открытого космоса ты можешь путешествовать к удаленным колониям, собирать ценные ресурсы, изучать новые модули для кораблей, сражаться в турнирах и многое другое. Качаем Star Conflict по ссылке в описании и получаем ценные бонусы. В тематическом парке по Гарри Поттеру в Universal Studios открылась новая горка – волшебный полет на мотоцикле Хагрида с участием фантастических животных. Завидовать, безусловно, можно, но новость в том, что очередь на эту горку по 10 часов для того, чтобы прокатиться один раз и снова встать в очередь на 10 часов. Вице-президент Marvel Gaming подтвердил, что игра по Мстителям будет изменена, так как разработчики слушают фанатов и услышали критику в адрес недавно вышедшего трейлера, а она была, и я даже говорила про это на лайв-канале. Таким образом, может быть, изменится графика, а также учтут пожелания по геймплею или нет. Опубликован новый снимок по Королю Льву, экранизацию которого мы увидим уже скоро, уже вот этим самым летом. И это очередная сцена, которая была в мультике. Надеюсь, Фавро не обманул в том, что будут и новые сцены и сюжеты, и их не показывают, чтобы не спойлерить. Смерть Пумбы, говорят, будет. Второй сезон «Титанов» пополнился актрисой из «Доктора Кто» Натали Гемеде. Она сыграет Мерси Грейвс. Каст сериала реально разрастается. В отличие от «Болотной твари», никто «Титанов» закрыть вроде бы не хочет. А еще есть первый тизер собаки Крипто, которая появляется во втором сезоне вместе с Супербоем. Джошуа Орпин выложил фото в своем инстаграме, и это очень мило. Кстати, про «Болотную тварь». Сериал все еще закрыт, но новости еще хуже. Оказывается, создатели планировали целых 3 сезона, одну большую историю, которая потом перешла бы в сериал про Темную Лигу Справедливости. Ну ё-моё, как можно было это похерить? Канал Sci-Fi планирует снять сериал про Лоба в качестве спин-оффа к Криптону. История о доме Эл до рождения Супермена. В настоящий момент идет второй сезон Криптона, и Лоба там злодей. Сериальщики, видимо, не дождались сольника про Лоба в киновселенной DC. Вышел новый трейлер Пенниуорта, сериала про дворецкого Бэтмена Альфреда. В его молодые годы. Тут вам и секс, и убийство, и немного о сюжете. Альфред увольняется из армии и открывает свое охранное агентство, которое нанимает Томас Уэйн. Альфреду придется разбираться с врагами Уэйнов, которые были еще когда Брюс был маленьким.
Пол Радд не знает, случится ли «Человек-муравей 3» или нет. Актер признался, что с ним не говорили, и о продолжении он не в курсе, хоть и надеется на него. Видимо, сейчас Марвел вообще не до этого. Дэйв Батиста признался, что с удовольствием сыграл бы Бэйна в киновселенной DC. «Прости, Дэйв, я люблю тебя, ты мой Дракс, но у киновселенной DC и так все странно. На роль Бэйна надо бы кого-то другого. Лайк, если согласны со мной по этому вопросу». Мэтт Ривз тем временем намекнул на трио злодеев в сольнике про Бэтмена, который выходит в 2021 году. Про кошку и пингвина мы уже слышали, и кто же третий? И немного ли это для первого фильма? Может, покажем хотя бы одного-двух нормально? Или это способ привлечь наше внимание? Ранее сообщалось, что и Загадочник, и Двуликий даже будут представлены в Бэтмене. Кроме того, мы увидим не Пугало и Бэйна, такие раньше ходили слухи, а Светлячка или, уж пока непонятно, Безумного шляпника. Светлячка будет играть некий мужчина от 20 до 30 лет. Персонаж прописан как профессиональный поджигатель, любитель огня, который пытается сжечь все места, которые были ему недоступны, потому что он был ребенком-сиротой. Ну, то есть это про угнетение. Безумный шляпник будет постарше ему, от 40 до 50 лет. Он станет ученым, который изобретает, а потом использует технологические девайсы для контроля сознания, чтобы влиять на умы своих жертв и манипулировать ими в своих интересах. Оригинальная концовка фильма «Темный феникс» включала скрулов и огромную массивную битву в Нью-Йорке, в результате которой он должен был быть разрушен. Это то, что пришлось переснимать, собственно. Было бы лучше от этого? Не знаю, было бы это лучше, чем то, что есть. Черт его разберет. Актеры фильма признают, что концовка переснималась 2 или 3 раза. Вот так и говорят, 2 или 3. Они сами точно не знают. Вау! У 9-го эпизода «Звездных войн» не все хорошо. По заявлению специалиста по монтажу, фильм изменяли прямо на съемочной площадке. Монтаж производился там же, чтобы создать сырую версию для общего представления. Обычно так делают довольно редко. Режиссер нового фильма про Годзиллу, который сейчас показывают, попросил фанатов не расстраиваться из-за смерти одного из персонажей. Этот персонаж, как он намекнул, может вернуться в будущем. «Эй, оживят кого-то!» Спойлеры, речь, конечно, о Мотре. Также режиссер сделал таинственный твит по теме в своем твиттере. Марго Робби, играющая Харли Квинн в киновселенной DC, рассказала, что настаивает на присвоении фильму «Хищные птицы» с ней в главной роли возрастного рейтинга 18+. Причина – она считает, что детский рейтинг не даст воспринять фильм серьезно, типа девки собрались и подушками бьются, а там все вовсе не так. Есть новое промо «Бэтвумен», в котором Руби Роуз показывает, что ее героиня Кейт Кейн супер, даже без плаща. Каждый может быть героем, и для этого требуется помогать людям, а не силы и девайсы. Крис Хемсворт в полном костюме и образе Тора исполнил песню «Hurt». И это было прекрасно. Кстати, еще новость для тех, кто следит за карьерой артиста. Хемсворт уходит из кино, но всего лишь на год пока что. Хочет отдохнуть. При этом актер заявил, что мечтал бы о камео или даже о полноценной роли в «Третьих стражах галактики». Джеймс Ганн пока не прокомментировал эту идею. Есть довольно сумасшедший слух по сольнику о «Черной вдове». Якобы все-таки сюжет будет в настоящем и после финала, и Наташу оживит не кто-нибудь, а сам Красный Череп. Якобы возврат камня Стивом Роджерсом вернет и жертву, в обмен на которую его получил Хоукай. Но Наташа не захочет сразу ехать к Мстителям. Она уходит инкогнито, чтобы разобраться со своим прошлым и со своей жизнью. Винсент Донофрио, играющий Кингпина в «Сорвиголове», взбудоражил фанатов заявлением о том, что каст сериала находится на низком старте и готов снимать 4-й сезон. С учетом, что «Сорвиголову» закрыли, это странное заявление. Вряд ли кто-то разрешит им продолжить. Джон Сина все-таки может сняться в новом «Отряде самоубийц» от Джеймса Ганна и даже намекнул на то, что с ним уже беседовали о такой работе. Фанаты давно уже его там ждут. Вопрос, в роли кого? Анимационка «Бэтмен Тихо» выйдет на носителях раньше срока. Хорошие новости для фанатов. Релиз будет 6 августа, а в онлайн мульт выходит уже 20 июля. Опубликована сцена из «Капитана Марвел», которая показывает, как Supreme Intelligence, руководящая Кри, выглядит для Йон Рога в фильме. Для всех у нее разный образ, и этот мы еще не видели. Забавно, что Йон Рог видит себя, но более превосходным.
Студия Warner заявила, что занимается переоценкой сериальной вселенной DC на стриминговом сервисе. На данный момент им непонятно, как сериальная вселенная вписывается в киновселенную и наоборот. Фанаты напряглись. Переоценка может привести, если не к закрытию, то как минимум к изменению формата. Пожалуйста, не надо портить то, что и так работает. Во втором эпизоде Джессики Джонс появилась пасхалка на Капитана Марвел. Триш, которая Хелл-Кэт, примеряет костюм, очень похожий на костюм Кэрол. В комиксах, кстати, Джессика Джонс и Кэрол Денверс подруги. На большом экране они, впрочем, вряд ли встретятся. Том Харди мог бы сыграть молодого Росомаху в первом сценарии «Люди Икс. Первый класс». Этот сценарий не использовали, впрочем, а ведь могло бы быть занятно. 14 июня 2019 года по старому расписанию должна была выйти «Лига справедливости 2» от Зака Снайдера. Если бы все пошло по плану и получилось так, как изначально задумывалось, я помню, что обещала вам большое расследование по Лиге и киновселенной DC. Оно почти готово, и заранее говорю вам спасибо за его просмотр. Второй сезон Академии Umbrella готовится. Официально об этом сообщил Джерард Вэй в Инстаграме. И он плотно контролирует съемки и весь проект. Очень хорошие новости на самом деле. До покупки Фоксов Диснеем у первых был почти полностью готовый сценарий к сольному фильму о звере из «Людей Икс». Место действия незадолго после событий дней минувшего будущего. Название «Люди Икс. Страх зверя». Должны были появиться Логан, Профессор Икс и Мистик. Бюджет от $90 миллионов. Все могло бы получиться, но продюсер франшизы, тогда еще не режиссер Саймон Кинберг, отказался даже читать эту историю. Том Хэнкс рассказал, что Дисней ввел очень строгие правила по поводу спойлеров к новой истории игрушек. Нельзя вообще никому и ничего. Неужели сюжет настолько важен? По оценкам критиков, у мульта сейчас в районе 8 баллов, и это очень хорошо. А еще его называют эпилогом, то есть часть реально может стать последней. Студия Lucasfilm заказала исследование о том, почему фанатам не нравится фильм «Последние джедаи». Оказывается, этот фильм не понравился тем, кто имеет тенденции к сексизму и низкий уровень толерантности. Круг опрошенных 5000 человек. Простите, ору. Мы Lucasfilm. Наши фильмы нравятся всем. Те, кто не любит наши фильмы, отбросы вселенной. Да что ж такое-то? Ну а на этом у меня пока все. Ставьте лайк этому ролику, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски новостей, которые выходят каждую неделю, по 2 раза минимум. С вами была Вика Кисемяка, рассказывала о кинокомиксах. Всех люблю, всем уруру и пока-пока.